Ученик, заповедь. Владей собой среди толпы сметенной, тебя клянущий за смятение всех. Верь сам в себя наперекор вселенной, и маловерный отпусти их грех. Пусть час не пробил, жди, не уставай. Пусть лгут лжецы, не снисходи до них. Умей прощать и не кажись прощай, великодушней и мудрей других. Умей мечтать, не став рабом мечтания, и мыслить, мысленяя божеств. Равно встречай успех и поруганье, не забывая, что их голос лжив. Останься тих, когда твое же слово калечит пуд, чтоб уловлять глупцов. Когда вся жизнь разрушена и снова, ты должен все воссоздавать со снов. Умей поставить в радостной надежде на карту все, что накопил с трудом. Все проиграть и нищим стать, как прежде, и никогда не пожалеть о том. Умей принудить сердце, нервы, тело тебе служить, когда в твоей груди уже давно все пусто, все сгорело, и только воля говорит: иди. Останься прост, беседуя с царями. Будь честен, говоря с толпой. Будь прям и тверд с врагами и друзьями. Пусть все в свой час считаются с тобой. Наполни смыслом каждое мгновение, часов и дней неуловимый бег. Тогда весь мир ты примешь как владение. Тогда, мой друг, ты будешь человеком.